снимать видео, в котором будут наши спичечки. Вот. Тут их 50 кучек. Ровно 50 мы считали. А в следующем видео мы будем делать Домушку. домушки, поджигать их. Вчера я испробовала вот на такой вот. Так тут такое пожарище был, можно так сказать. Ну, в прошлом видео 25 лайфхаков, вроде в первом, да, видео, буду поджигать. это мы делали чуть-чуть. Сейчас мы возьмем нашу Нет, вы спичку. сделайте Уйди. вот так, одну спичку. Ты снимай, оператор, ты мог уйди. Да вместе будем. Мы сломаем сейчас. Да подожди, что ты делаешь? Вставляем. Подальше чуть-чуть. Подождите. Вставляем. Вот мы вставили. Да я подожди, Тимо, что ты спешишь? Так, мы поджигаем наши спички. Подожди. Вот эту поджигай спичку. Подожди. Это огонь еще, я представляю себе. Я Вот. Ты что на меня именно идешь? Вообще, что ли? А смотрите, что будет. Блин, она не слушает. Что ты сделаешь? Вот у нас- Тимош, зайди. Снимай! Ребята, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Всем пока!